Знаете ли вы, что примерно 4% нашего веса составляют минеральные вещества? Они принимают участие практически во всех жизненно важных процессах. Их дефицит мы заметим моментально. Становятся ломкими и выпадают волосы, зубная эмаль теряет прочность, истончаются ногти, возникает дискомфорт в суставах, часто беспокоит мигрень, аритмия. Это признаки того, что развиваются заболевания костно-мышечной, сердечно-сосудистой систем, снижается иммунитет, страдает и психическое здоровье, возникает депрессия, повышается раздражительность, мы плохо спим по ночам и быстро утомляемся днем. Всемирно известный американский врач профессор Уоллок исследовал, насколько здоровье зависит от приема минералов. Он говорил, каждый раз, когда вы недополучаете с пищей минеральных веществ, вы укорачиваете свою жизнь на несколько часов или даже дней. Практически все минералы мы употребляем вместе с пищей и водой. Организм их не вырабатывает. Но если разобраться, современные продукты, даже если мы выбираем здоровые, не содержат всех необходимых веществ. К тому же, чтобы минералы полноценно усваивались и приносили пользу, они должны быть правильно дозированы и сбалансированы. Возникает логичный вопрос: как в такой ситуации достичь баланса и обеспечить организм всем необходимым? Оптимально дополняют рацион готовые минеральные комплексы. Обратите внимание, синтезированные, то есть химические препараты, а таких много на фармацевтическом рынке, не решают проблем, связанных с нехваткой минералов. Ощутимую пользу организму приносят только природные минералы, поскольку микро- и макроэлементы в их составе находятся в доступной для усвоения форме. Наиболее эффективны цеолит и сапонит. Цеолит – номер 1 в списке природных сорбентов. Его главная особенность в жесткой кристаллической структуре, подобной молекулярному ситу. Благодаря этому он не только удаляет из организма вредные вещества, а заменяет их минеральными веществами, необходимыми для здоровья человека. Сапонит – это природный минерал с высоким содержанием магния, но не только. В нем также собран полный дневной комплекс микро- и макроэлементов. Еще одна особенность сапонита – его волновая активность. При попадании в клетки сапонит заставляет их вибрировать в здоровом режиме. В составе обоих минералов есть кремний. Он принимает активное участие почти во всех физиологических процессах, начиная от изменения клеточных мембран до образования соединительной ткани хрящей и костей. Он стимулирует замену тканей, препятствует образованию плохого холестерина, нормализует проницаемость сосудистых стенок и обеспечивает их эластичность, участвует в передаче нервных импульсов. Оба минерала эффективно очищают организм и насыщают его теми элементами, которые действительно необходимы, а тех, что в избытке, выводят. И цеолит, и сапонит добываются в Украине. Украинский цеолит, кстати, считается одним из самых эффективных в мире. На основе цеолита и сапонита украинские специалисты разработали умный минеральный комплекс «Макросорб». Благодаря этим природным минералам при ежедневном приеме макросорб насыщает организм всеми необходимыми микро- и макроэлементами. Причем делает это избирательно, в зависимости от наших потребностей. Пока обычные сорбенты только очищают организм от токсинов, умный сорбент макросорб еще и запускает процесс саморегуляции всех систем организма, который и приводит к оздоровлению. Кстати, в отличие от других сорбентов, макросорб можно применять дольше 2 недель и ежедневно. Он не выводит из организма полезные вещества. Макросорб замедляет процесс старения. Высокое содержание кремния в комплексе способствует укреплению стенок сосудов, что снижает риск атеросклероза. А благодаря селену макросорб защищает клеточные мембраны от повреждений свободными радикалами и так предупреждает образование раковых клеток, а также развитие заболеваний сердечно-сосудистой системы. Макросорб нормализует кислотно-щелочное состояние организма, а также способствует похудению. Согласно медицинским исследованиям, многие продукты, как, например, мучное, сладкое, кофе, алкоголь, молочные продукты,
Мясо, газированные напитки нарушают кислотно-щелочное состояние организма, а при закислении клетки лишаются кислорода и питательных веществ. Организм пытается компенсировать закисление, активно поглощая щелочные минералы – кальций, магний, калий, натрий. Когда же в рационе их недостаточно, происходит накопление кислот, в частности, в жировых тканях организма. При нормализации кислотно-щелочного состояния организм начинает восстанавливать здоровый вес. Больше нет необходимости в новых жировых отложениях, а уже накопленный жир сжигается, ведь больше не нужно хранить токсины. Повышенная кислотность организма может сказываться и на здоровье костей. Выведение щелочных минеральных элементов неизбежно приводит к их хрупкости и болезненным ощущениям, а выведение солей кальция – одна из главных причин остеопороза и других болезней костей и суставов. Макросорб обеспечивает стабильное поступление минералов, что устраняет причины заболевания опорно-двигательного аппарата. Макросорб – умная минерализация организма.